выдавить. И это удается. Уже оттеснены 15 и 9 легкие полки. Московский драгунский полк, поднеся потери от картечного выстрела в упор, все-таки ворвался на батарею. И сейчас идет бой за орудие. На помощь своим артиллеристам подошла французская кавалерия. Это были финальные, финальные эпизоды реконструкции Бородинского сражения 2010 года. Итак, вы видели сейчас перед собой реконструкцию событий, которые происходили здесь 198 лет назад. Мы видим лобовая атака, Рисунарных, как керосин. Атак кавалерии которые обмениваются сейчас прощальными ударами перед тем, как разойтись каждый в свою сторону и стать в строй своей армии. Таким образом, уважаемые зрители, вы сейчас видели, что Бородинское сражение. Историки спорят, кто же победил. Ну, вроде как русская армия отступила. Французы, поле осталось за французами. Однако, по словам самого императора французов Наполеона, русские показали себя достойными быть непобедимыми.